Привет, друзья! Это вторая часть наших лесных приключений. Цель такая – узнать больше о дикой природе. Мы никогда не видели таких огромных болотных систем и попробовать все-таки передать вам впечатление от нашей двухдневной вылазки в болото. Сейчас мы находимся на границе Псковской и Новгородской области. Тут впереди огромные болота, туда мы и направляемся, чтобы заснять животных в их естественной среде обитания. Забегая вперед, скажу, что нам не повезло, и как бы мы ни старались, никого не увидели. Идем вдвоем, так как впереди настоящие топи, и одному ходить смертельно опасно. Заснять диких животных очень сложно, у нас нет опыта, подходящего снаряжения, да и в принципе увидеть диких зверей не так просто. А чтобы сделать красивый кадр, это практически невозможно для нас на данный момент. Но мы верим в успех компании и идем к нашей цели, пусть даже не в этом выпуске. Но мы все равно, рано или поздно, сделаем то, что планировали. Наш маршрут состоит из двух частей. Первая автомобильная, на машине, а потом пешком, там, где ни один автомобиль не проедет. Маршрут в таких местах по пересеченной местности строить не стоит, так как скорость передвижения была бы минимальной, 1 или несколько километров в час. Идти лучше по дорогам, которые остались с советских времен. Они непригодны для большинства колес, разве что болотоход какой-нибудь проедет. Идем исключительно ножками. Так мы добрались до деревни Ламовка. В прошлом большая деревня, домов на 30, ныне нежилая, разве что лесник захаживает, или из ближайших деревень люди. В деревне большинство домов еще стоят, некоторые даже в нормальном состоянии. Заглянули в один из них, там обнаружили старинные предметы быта советской эпохи. Первое, что бросилось, так это запахи. Они сразу меня окунули в детство, когда я был летом в деревне бабушки с дедушкой. Мне кажется, я навсегда запомню запах непринужденности, запах беззаботности, запах юности. Перекинулись парой слов с пасечником, который иногда захаживает в деревню. И, кстати, все ульи этого пасечника располагаются на высоте. Видимо, медведи захаживают в деревню. В подтверждение нашли следы медведя недалеко от деревни. После Ламовки свернули вглубь леса, старались держаться дороги, она шла мимо урочищ, в сторону болота. Урочища – это своего рода маяки, в нашем случае небольшие поля среди леса. Идешь среди леса болотистого, заболоченного, и вдруг поле, возьми, как будто из ниоткуда берется поле, и казалось бы, поле и поле, что здесь такого? А если присмотреться, то можно увидеть камни, которые являлись основанием фундамента бывшей деревни. Конечно, здесь раньше была деревня, это безусловно. Тут видно остатки фундаментов, сама деревня давным-давно ее уже нету, а фундамент еще говорит нам о том, что здесь раньше были деревни. Да и некоторые растения, деревья фруктовые, которые растут в саду, они тут тоже есть, они уже сгнили все, состарились. Но тем не менее, то есть можно по некоторым следам определить, что здесь раньше была деревня. Таких мест, кстати, встречается очень много. И там дальше в болото, там тоже есть такие места, но только дороги помнят, которые идут через такие урочища. Помнят, что здесь были раньше деревни. И все. Без опыта лучше не соваться в подобные места, заблудиться очень просто. Лучше 100 раз перепроверить маршрут и пересмотреть в 101 раз карты и не сходить с дороги ни в коем случае.
половина третьего, только пришли, это уже обед, а мы хотели с утра прийти. Вот это место выбрали для наблюдения за животными. Укромно среди елок, а главное сухо, потому что в округе у нас болото. Это вы потом увидите. Вот сейчас разобьем палатку, поставим ее, туда заберемся и до темноты будем там сидеть, а потом разобьем лагерь, сделаем себе покушать, ляжем спать и с утра продолжим выслеживать животных. Ну, с животными у нас не сложилось, зато отдохнули от городской суеты и впервые в жизни видели такие огромные болота. Хоть и с воздуха, я попробую вам передать тот масштаб, который просто по-другому невозможно описать. Солнце село, надо подумать о себе. Разжечь костер и приготовить покушать. В основном костер развести это не проблема, особенно небольшой. Сварить макароны на 2 персоны, скипятить воды для чая. Достаточно сухих веток, что растут на елках. Куда интереснее, как вешать котелки. Самый простой способ с использованием одной жерди. Как заготовить небольшую жердину, думаю, разберетесь. Главное правильно ее воткнуть в землю. В зависимости от размеров котла и костра регулируем угол, под которым втыкаем ее острым концом в землю. Нам повезло, что остановились мы возле елок. Это нам обеспечило дровишки сухие, потому что в округе вот береза, ольха, ее много, но она вся сырая. Вот эти вот гнилухи, которые стоят, их легко валить, они все реально сырые и для растопки не подходят. Вот елочка замечательная. Воду берем с болота, благо, что дожди идут уже какой день. Сегодня нету, вот, а до этого были. И вода, она, ну, болотная, конечно, желтая, желтит, но не воняет. То есть она еще не застоялась, это вот дождевая вода, она проточная. В принципе, пить можно. Мы уже сегодня пили, чай делали в палатке. Выпили чая немного, и после еды так разморило, что почти сразу, без посиделок у костра, ушли спать. Завтра ждет долгая дорога домой. Попрошу вас отнестись чуть более серьезнее к следующим словам, чем обычно. Я хочу развиваться вместе с вами, и делать куда более качественный контент. Для этого, если вам понравилось видео, надо подписаться на канал, поставить лайк и написать комментарий, любую критику или пожелание. Я буду рад пообщаться с вами на любые темы. Мне это интересно. Я не прощаюсь. Следующий ролик не за горами. Увидимся.